Закарпатський обласний кардіодиспансер цей заклад є невеликим, він розрахований всього на 132 ліжка. Між тим статистика каже, що 64% смертності та інвалідності припадають саме на серцево-судинні захворювання. Ця статистика стверджує, що дві третини закарпатського населення має проблеми із серцем. Ох, там лікар лікар тут щодня, напевно, говорять про здоровий спосіб життя, а ще найчастіше борються за нього. Борис Тодоров, головний кардіолог Міністерства охорони здоров'я України, директор Київського міського центру серця, цього дня проводив дві операції в Закарпатському обласному кардіодиспансері. Ми скористалися можливістю поспілкуватися з іменитим кардіохірургом. Більше 10 років минуло з часу, коли він виконав першу унікальну для України успішну трансплантацію донорського серця. Про реформування вітчизняної медицини недосконалість закону про трансплантологію, спроможність регіональних спеціалізованих кардіоцентрів виконувати складні оперативні тручання на відкритому серці. Це лише деякі з порушуваних тем, на які Борис Михайлович встиг дати відповіді в перерві між операціями. Спасибо всім. Борис Михайлович, я рада вітати вас знову на в Черговий ваш ваш приїзд. Цього разу ви приїхали з особливою місією, але не секрет, що регіональні кардіохірурги досить обережні у виконанні деяких операцій. Це стосується того, що велика летальність так, післяопераційна. На вашу думку, який фактором, які фактори є гальмом власне у виконанні операцій регіональними хірургами кардіохірургами? Я думаю, что в Закарпатии, слава богу, открылся кардиохирургический центр, потому что сегодня далеко не во всех областях Украины есть своя кардиохирургия. До сих пор есть области, где нет даже ангиографии своей. Таких три области до сих пор существуют в нашей стране. Так что уже сам факт того, что есть кардиохирургия, это большое достижение и большой успех. Есть хорошая база, кардиоцентр, который оснащен ну, практически по последнему слову техники. И это отрадно. Сегодня так вот обеспечить какой-то центр такой дорогостоящей техникой весьма проблематично. Так что можно поздравить сегодня Закарпатье с тем, что она имеет свой собственный центр. Но центр этот находится в самом начале своего пути. Кардиохирургами большими никто не становится за 3-4 года. Самостоятельный кардиохирург ⁇ это человек, который проработал лет 15 в хорошей клинике, и только после этого он может выходить на такой самостоятельный хирургический путь. Так что вы в начале пути, в области в начале пути есть определенные успехи и хорошие успехи. В этом году в Закарпатье будет сделана первая сотня операций на сердце. Это уже большой успех. Так что, в общем-то, мне кажется, все идет хорошо. Если в следующем году получится увеличить количество операций хотя бы процентов на 30, то это нормально. Это, это нормальный путь развития из года в год увеличивать там, на 20, на 30, на 40 процентов. Насколько я знаю, по, по отношению к прошлому году уже на 50 процентов количество операций увеличилось. Так что э, очень динамично развиваются и хирурги, и все службы, анестезиологи, перфузиологи. Это же такая ступенчатая система. Знаете, количество больных, развитие анестезиологии, развитие реаниматолог... реаниматологов, развитие хирургов и все это должно расти одновременно, потому что если где-то есть слабое звено, значит все остальное тоже не растет. Поэтому сложный процесс, он осложняется и недостатком финансирования, и отсутствием ставок в штатном расписании, и ну, тем, что только самое начало развития. Но, в общем-то, тенденция очень хорошая, специалисты есть, так что я думаю, что через 3-4 года здесь будет полноценный, очень, очень современный кардиохирургический центр, который полностью закроет потребности как минимум мужгорода и близлежащих районов в хирургических операциях. За вашими словами, на 50 мільйонів населення повин, повинно виконуватися 50 тисяч операцій, натомість виконується 6,5 тисяч. Так? Ще сумніша і статистика смертності це перше питання, яке ми порушуємо. Інша, інша проблема це без грошів для пацієнтів, так? обмеження коштів. Чи маєте з цього приводу якусь якісну думку? Бо зрозуміло, що у процесі професійної діяльності вам доводилося. выходить из собственных ресурсов, собственной информованности, собственных знакомств, которые вам допомогут и спасти жизнь пациенту. Ну, действительно, есть довольно большая хирургическая задолженность по кардиохирургическим операциям. Еще больше это задолженность по стентированиям. Мы делаем сегодня одну десятую часть от необходимого количества стентирований коронарных артерий. В этом смысле в Закарпатье есть уже один ангиограф, есть целая служба, которая обеспечивает больных и на остром инфаркте, и хронических больных. Конечно, этого недостаточно, и вот по таким среднеевропейским расчетам в Закарпатье должно быть хотя бы 3-4 ангиографа, в целом, считается, что на 300 тысяч населения, на 400 тысяч, нужно один ангиограф. С учетом ваших отдаленных районов, конечно, нужно хотя бы 2-3 ангиографа иметь в Ужгороде и по Ху, Страхов, где-нибудь Тячев, еще хотя бы по аппарату поставить, чтобы своевременно обеспечивать людей. Что касается второго вопроса о финансировании, уже сейчас понятно, что мы до сих пор используем и эксплуатируем потенциал еще наш советский. И э, таких новых клиник за 20 лет независимости было построено совсем немного. Поэтому сейчас стоит вопрос о том, чтобы догнать то, что мы потеряли, этот темп развития за 20 лет. К сожалению, существует огромная централизация кардиохирургической помощи, и это, на мой взгляд, основная проблема сегодня в Украине. Приблизительно 80% кардиохирургических операций сегодня выполняется в киевских центрах. Это три самых крупных центра и еще там около шести центров менее крупных, которые берут на себя там, по 300-400 по операций. Поэтому задача поставлена, вот была у нас недавно встреча с премьер-министром всех ведущих кардиохирургов, и была поставлена задача децентрализации оказания помощи. То есть кардиохирургическая помощь должна, должна стать доступной должна стать своевременной и должна стать ну, относительно хотя бы бесплатной для социальных больных. И, конечно же, должна оказываться на современном уровне. Так что эта тенденция уже выполняется в Закарпатской области. Создан свой центр, он работает. Есть определенное финансирование, на мой взгляд, неплохое, относительно других областей очень неплохое. Закарпатская область обеспечена сегодня оксигенаторами, клапанами, стентами, контрастным веществом. Вполне вероятно, что этого не хватает для стопроцентного покрытия. Но хотя бы для экстренных случаев, для социальных больных, там, там где вообще нет у людей, скажем, чем компенсировать такие расходы, на такие случаи все есть. В этом году Министерство здравоохранения потратило 260 4 миллиона на расходные материалы. Все было закуплено, и вот сейчас, буквально вот на этой неделе, уже развозится по регионам, по областям. Закарпатская область тоже получит свой лимит этой расходных материалов. Туда будут включены и стимуляторы, и оксигенаторы, и клапаны, и контрастное вещество, и стенты. И многое другое. Наборы для коронарографии, там порядка 30 наименований самых основных расходных материалов для кардиохирургии, узкоспециализированных. Так что вот ну, какое-то количество населения Закарпатская область тоже получит. Это в три раза больше, чем в прошлом году. Ну с ульяду на всю информацию. Сегодня вы оперировали. Якое сложности операции можно проводить в Закарпатском карьере в Я думаю, что по уровню оборудования, конечно же, можно проводить любой сложности операции. То есть операционный стол, лампа, диотермия АИК, аппарат искусственного кровообращения, все соответствует мировым стандартам. Есть некоторые проблемы, которые нужно решать, которые пока не разрешимы. Ну, например, ограниченное количество кислорода. Оказывается, что в кардиоцентр кислород привозят раз в неделю, ограниченное количество баллонов, уже весь мир от баллонов отказался, уже везде пользуются только жидким кислородом, который привозят там бочку раз в месяц, ее хватает на целый месяц расходования без всякой экономии. Поэтому этот вопрос надо решать. Нужно решить вопрос со вторым дыхательным аппаратом, потому что это сегодня ограничивает количество пациентов. Вот мы первого пациента прооперировали, а уже для второго пациента аппарата дыхательного в реанимации нет. Он будет уже выезжать на наркозном аппарате. То есть такие вот вещи, которые ну, по ходу в рабочем порядке можно решать и подтягивать до, до современного уровня. Просто не было заказа, наверное, до этого. Да? Делались там 50 операций, всего хватало. Сейчас хирурги вышли уже на 100 операций, и оказывается, что уже чего-то не хватает. Это нормально, в этом нет трагедии никакой. Просто по мере развития кардиохирургии потребуется решать какие-то технические вопросы, которые до этого были не востребованы. Сегодня стоит вопрос об обеспечения жидким кислородом больницы, клиник подобного рода, клиник в Закарпатье. Об этом надо подумать, и это нужно решить потому что вот из Мукачева оказывается, в Мукачево привозят со Львова кислород, а, со Львова, а с Мукачева привозят по, по больницам Закарпатской области ну, честно говоря, это нерационально это, это не, не нормальное использование бюджетных средств это, это долго и это опасно потому что не дай бог где-то завалит дорогу снегом и, и, и не привезут кислород, и целый город окажется вдруг без кислорода, и все реанимации, и роддома и все остальное может оказаться вообще вот в ситуации, когда не будет кислорода. Так что нужно продумать, это просто вопрос безопасности всех больниц сегодня, не только вот. Ну, Я думаю возникнут по ходу еще много технических вопросов, которые нужно будет решать в таком административном порядке, в техническом порядке. Ну а вот в отношении вашего вопроса о финансировании, ни одна страна мира практически, ну, может быть, кроме Кубы, не обеспечивает свою медицину стопроцентно из бюджетных средств. Такого практически нигде нет. Всегда присутствуют какие-то альтернативные источники финансирования. Нужно учитывать, что население стареет планеты. И по статистике... 85% медицинского бюджета потребляют люди старше 65 лет. Это люди, которые уже на пенсии, это люди, которые уже не производят ничего, это люди, которые не платят налоги, но потребляют при этом 85% медицинского бюджета. И по мере старения нашего населения нагрузка на бюджет медицины будет увеличиваться. К тому же каждый год начинают развиваться новые технологии. Они не дешевые. Каждый год появляются новые технологии, которые все дороже, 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 дороже. Сегодня вот имплантация клапана э -э, через аортальное, да, она стоит 30 тысяч евро. Если обычно мы вшиваем клапан, там, и это обходится в 4-5 тысяч долларов, и, и, и человек уходит здоровый, то новая технология, которая позволяет это делать менее травматично, она уже сразу на порядок дороже. Эти технологии завоевывают рынок, они, они входят в наш быт, они входят в, уже в, в рутину нашей работы. Поэтому ажи, мы ожидаем того, что расходы на медицину каждый год будут увеличиваться. И что делать? Какие качества? Как можно вершить питание? Страховая медицина. Альтернативные источники финансирования. Для большинства стран это страховая медицина. Когда предприятия, богатые предприятия, на которых работают, люди платят за своих сотрудников, страховку, за социальных больных, за пенсионеров и детей платит государство страховку. Очень богатые люди страхуются в частных компаниях и имеют отдельную индивидуальную страховку, которая все покрывает. Вот. И таким образом есть социальная защита всех слоев населения. И, и, и это выход так построена медицинская система у наших ближайших соседей в Грузии, в Молдове, там, где мне приходится много оперировать. Я езжу и вижу, как это работает. И, и это работает. Вот те рассказы о том, что Украина сегодня не готова экономически к ведению страховой медицины, не совсем соответствуют тому, что мы видим у наших ближайших соседей. И неужели и неужели и в Молдове и экономика и больше соответствовала введению страховой медицины 10 лет назад? Законы? Тем, тем не менее, был принят закон, и сегодня Молдова, в Молдове одна из лучших страховых систем в, на, бывшей, на территории СНГ. Россия уже 10 лет с ним работает по страховой медицине. Вот, поэтому в Грузии вообще замечательно все. Мы, мы вот в этом году там прооперировали 80 человек, и страховые компании оплачивают полностью за, за, всех, за, за все страховые случаи. Так что, я думаю, это выход будет для Украины, ввести страховую медицину. Тогда снизится нагрузка на государственный бюджет, появятся альтернативные источники финансирования, появятся, появятся стандарты, наконец-то, в медицине, появятся расчеты стоимости медицинских услуг, то, чего мы сегодня не имеем. Сегодня все наши больницы украинские, в том числе и кардиологические финансируется из расчета на койко день, на койко место. Это суррогатная форма оплаты. Как можно рассчитывать койко место? Нужно оплачивать конкретно оказанную услугу. Сделали операцию пациенту, сделали, как, вшили ему клапан или сделали ортокоронарное шунтирование. Это имеет свою стоимость по расходным материалам, по зарплате, по кислороду, по лабораторному оборудованию, по расходке. Вот. И, пожалуйста, оплатите а как ты не бюджету, будут И тогда все становится э -э -э, с головы на ноги. Тогда есть контроль качества, потому что страховые агенты будут требовать выполнения стандартов. Тогда врач будет бегать за больными и будет заинтересован, чтобы этот больной прооперировался у него. Тогда больницы будут конкурировать между собой за качество оказанной услуги потому что вслед за больным придут деньги от страховой компании. Тогда будет повышен уровень сервиса, появится нормальное питание в больницах, появятся новые технологии, потому что все будут конкурировать за страховые деньги. И люди будут, э, врачи будут в этом заинтересованы. Врачи будут заинтересованы в повышении своей квалификации, потому что это будет нормальная здоровая конкуренция за больного. А страховые компании, в свою очередь, возьмут функцию контроля за качеством оказания услуг, за стоимостью оказания услуг, за, за степенью сервиса в больницах, за чистоту, за санитарные нормы и так, далее, и так далее. Они будут считать осложнения, они будут считать у какого доктора какие результаты и посылать там, где результаты лучше, там, где можно сделать это быстрее, качественнее и сэкономить, соответственно, средства. Так что страховая медицина в этом смысле имеет очень большое количество плюсов. Вот. Надо просто принять хоть какой-то уже закон, хоть какой, в каком-то виде, поработать годик, посмотреть плюсы и недостатки внести поправки какие-то. Так этот путь прошли все страны. Ну, перспектива сколько руки или десятилетий, в Ну, до сих пор никто лучше не придумал систему, понимаете. Вот, вот, вот. Оставить государственную часть какую-то для э, таких направлений, как, например, туберкулез, лечение СПИДа, лечение каких-то эпидеми... эпидемиологических заболеваний. Глобальных, глобальных проблем. Глобальных проблем. Это должно быть государственным. Тут тут, не, да. Но если мы делаем операцию ортокоронарного шунтирования, мы знаем ее стоимость, мы знаем тарифы на, на, на оказание этой услуги. Ну, почему страховая компания сегодня не оплачивает? А сегодня ситуация парадоксальная в Украине. Даже те страховые компании, которые сегодня присутствуют на рынке, их там уже около сотни, наверное, приходя в клинику, говорят, в государственную клинику, дайте нам счет на оказание услуги. А таких счетов государственная больница давать не может. Она может дать только счет на оказание благотворительной помощи. Страховая компания отвечает, мы благотворительностью не занимаемся. Мы готовы оплатить оказанную услугу. Но у больниц нет тарифов, у больниц по закону они не имеют права давать какие-то счета на оплату медицинских услуг, потому что присутствует у нас пресловутая 49-я статья, ну и так далее. Целый ряд проблем, которые не позволяют сегодня привлечь в нашу украинскую медицину альтернативные источники финансирования. Нужно законодательно поменять эту ситуацию, чтобы пришли новые деньги. Есть еще одна проблема. У нас не развивается частная медицина в силу этого, потому что частные клиники находятся в неравных условиях с, бю с бюджетными клиниками. У частных клиник даже тарифы на коммунальные услуги на порядок выше. В частных клиниках приходится больному оплачивать за все вообще, в отличие там, от бюджетных. Да? Поэтому будет страховая медицина, будет определена цена оказанной услуги, она будет одинакова для частной клиники или для бюджетной клиники. Более того, как подсказывает опыт в Германии, в частных клиниках зачастую дешевле. потому що не потрібно зберігати велику надстройку адміністрації. В приватних клініках дешевше оказана услуга. І в Німеччині сьогодні в приватній клініці прооперувати клапан або або зробити якусь операцію на серце дешевше, ніж в університет. Ми можемо повернутися до питання децентралізації і зміни статусу Київського центру серця. Може Да, будь ласка. А що це дасть для українців, якщо вийде статус у міського в статус республіканського? Вы не боитесь наплыва пациентов? что это будет кому-то еще? мы так, имеем, имеем, сегодня наплыв хороший. Просто на сегодня мы, принимая пациентов, скажем, из Закарпатии, или из Львова, или из Донецка, нарушаем бюджетный кодекс. У нас 70% пациентов сегодня из других регионов. Так уж сложилось, что мы некоторые операции делаем эксклюзивно в Украине. И кроме нас их почти никто не делает или вообще никто не делает. И зачастую больной приезжает на скорой помощи прямо под приемное отделение, даже не согласовывая с нами. Потому что я спрашиваю доктора, а чего же вы едете сюда, не согласовал, даже не позвонил. Он говорит, нам все, часу, нам, нам все равно некуда ехать. Все равно, кроме вас, такого больного никто не примет, скажем, больного с тромбоэмболией, да, Поэтому мы едем, зная, что в любом случае, кроме вас... А, а получается, что мы нарушаем бюджетный кодекс, потому что даже небольшие деньги бюджетные, которые мы получаем, мы вынуждены потратить на этого больного, иногороднего. Таким образом, все время нам делают замечания различные проверяющие органы о том, что, выявляясь государственной больницей, муниципальной, городской, Не маєте права оказывать услуги жителям других регіонів. Ну вже как-то всі к этому привыкли, Але зараз ми просто це юридично уже узаконим і перейдемо в новий статус. Швидко приймаючи рішення в певних ситуаціях, ти зважуєш ризики. Інколи ціною є людське життя.